刚个宝宝车过门头放到个门车门头，还不就个不走嘞？你个跑得太硬哦。没事。应该没事。那就整天玩的好多怕。Если водитель заснул, чтобы он от этой вибрации проснулся и на пешеходном переходе никого не сбил. Да, я не карты рассчитать. Что это было?
Прямый. Регистратор снял. Гонщиком будет, да? Будем как участвовать, побеждать. Смотрите, все в окошко, птичка, орел летит, что-то лапку. Это не орел, это чайка. Это все орел. Какая чайка, это орел.